Сегодня в городе Ульяновске прошел ливневый дождь, который сопровождался очень сильным ветром. Последствия данной непогоды на сегодняшний день мониторятся. Служба 05 со службой МЧС выявляет все поступившие заявки. К сожалению, мы имеем несколько отключений по электроэнергии, которые уже оперативно выполняются. В основном это падение деревьев и веток. Также было зафиксировано отклонение от расписания электротранспорта. Это касаемо улицы Роза-Люксембург. На 25 минут было приостановлено движение трамвая в связи с падением металлической конструкции с рядом строящимся домом. Последствия на сегодняшний день уже устранены. И, соответственно, у нас есть проблемная точка, это район дамбы, разворотная площадка, также электротранспорта. Ливневая канализация там работала, но с учетом географического расположения очень много воды собралось в одной точке, и, соответственно, необходимо было время, то есть также в течение 30 минут уже движение трамваев восстановлено.